Здравствуйте, дорогие друзья! Это уже второе видео за год. Это уже большой прогресс, это сверхплан, что там, какие-то чудеса. Надеюсь, это видео мы выпустим в этом году, а то я так говорю, второе видео за год. Будем монтировать еще 5 лет. Что могу сказать? Мы играем в замечательнейшую игру под названием Винрос. Про пиратиков, тут можно плавать. Свежая игра, вот только с печи вытащили, мы ее сразу взяли и схватились, начали в нее играть. И доиграли 100 плюс часов. А сегодня мы хотим провести рун-тур по замечательнейшему острову, который находится сзади меня. Но для начала, перед тем как начать по нему экскурсию, мы вставим кадры начала всего этого острова. То есть, когда он был, только мы сюда вот приехали, только начали заселяться и радоваться тому, что мы можем построиться. Это был обычный день. Мы просто ехали за кладом и нашли этот остров, на котором спокойно бегали кабанчики, веселились птички Додо и не подозревали, что скоро весь остров будет снесен. И вот птицы разорились, и кабаны начали отбивать остров. Но Матвей справился с ними. И мы начали глобальное строительство. О, корабль угнали! Бляха, что происходит? Вот таким был наш остров. До того, как все началось. Под зонтиком сидел скелет Артём и ждал, когда вокруг него отстроится цивилизация. Вот и закончились эти прекрасные кадры с, так сказать, неизведанной территорией. И сейчас мы переходим уже к изведанной территории, к нашему острову. Начнем наш рун-тур. Все начинается с данных главных ворот. Для начала у нас вот такой остров, окруженный пирсом. Вот здесь могут подплывать корабли. Вот, у нас очень интересная модель этого мира, то есть нашего острова. Вокруг он такой закрытый, и внутри наш маленький такой островочек. Да. А самое интересное, что он Да. полностью, весь остров вокруг целиком и полностью, это один большой, пирс прилегает к нему, можно так сказать. Здесь стоит у нас верфь, такое. И Там хранилище. можно собирать корабли. Теперь мы переходим к самому вкусному. Остров. Начинаем мы все это с кузни, замечательнейшей кузни, которую мы строили и построили. Здесь уже работает рабочий. Что-то кует уже, да. Да. Тут постоянно растет перец, но это, так сказать, ошибка маленькая. Открываем, проходим внутрь. Внутри у нас верстак на всякий случай. Всякие такие украшения, декорации, люстрки и всякое такое. Здесь расположены супер крутые большие печки. Здесь печки, чтобы делать уголь, и маленькое хранилище. Да. Тут уже даже в нем В лежат принципе, небольшие слиточки, вот, уже накрафтили. да. Идем дальше. Переходим к такому маленькому рыночку. Здесь можно поторговаться, заказать какие-то еду, и там оружие, нет, по-моему, шкуру, ресурсы, всякое такое. Дальше переходим к шахте по добыче глины. Мы ее вот так красиво задекорировали. Спускаешься, берешь кирочку, добываешь и всякое такое. Тут получается производство и добыча глины. Значит, здесь у нас находится небольшой сад с многочисленными деревьями. Пришлось, конечно, землю довольно-таки много поднять, но это не мешает данному саду здесь существовать. Тут растут бананчики, лаймы, и там вроде еще пару кустиков. Также тут задекорирован таким заборчиком, такими вот вазами с растениями. Вот, смотрится очень довольно-таки наляписто, но это все, что получилось выжать из данного кусочка территории, потому что выше землю мы не могли уже поднять. Вот, и с этой стороны у нас декорации в виде двух вот таких вот фонтанчиков, и не более. Переходим мы к следующей постройке, это мастерская. Вот так тут все красиво, можешь пройтись, посмотреть, показать вокруг. Здесь находятся разные крафт-станции по типу вот верстаки для колец. Тут непосредственно, чтобы порох делать, тут перемалывать вещи все. Небольшое такое хранилище. Мелкие декорации. И вот непосредственно работник в данном заведении.
уже спешит на работу. Или нет, это непонятно. Там бочки с ромом, я думаю, может он в ту сторону направляется. Да, действительно. На втором этаже у нас тоже небольшие крафт-станции. Тут тоже типчик работает, трудится, пашет во благо и имя империи. Вот у него тоже тут небольшие стоят дубильни для крафта кожи. Ну и вот такие вот штуки, прялки. Ну и выход непосредственно на балкончик, чтобы узреть этот просто шикарнейший вид на город. Итак, переходим уже к этому зданию. Тут у нас, значит, алхимия. Вот такой вот висит, такая вот табличечка. Мы туда заходим. И здесь нас встречает прекрасная мадама, которая варит всякие зелья. Тут у нее расположены различные шкафчики с книжечками. Вот, чтобы почитать, посидеть, посмотреть. Вот, с другой стороны, тоже место, где можно поспать. Непосредственно самогонный аппарат, куда ж без него. Ну, и уже такой вот котелочек для зелеварения. Вот еще один. И непосредственно сама крафт-станция. Тут весы какие-то для взвешивания реактивов. Ну, и вот, собственно, этот дом, где живет алхимик наш местный. Здесь мы переходим к ресторанчику. Супер крутое место с фонтаном, зоной отдыха, с кучей живности, декораций, зелени. Все очень выполнено красиво. Здесь столики, где можно посидеть, покушать. Здесь можно посидеть возле костра, поднюхать этот запах еды с котелка, шашлычков из крокодила и всякого такого. Переходим сюда. Здесь у нас тоже столики. И здесь вот такой большой стол для пира. Вот после победы над каким-нибудь супер боссом можно посидеть, накрыть стол и отпраздновать это прекраснейшее мероприятие. Переходим внутрь. Внутри у нас расположен вот такой маленький бар, где можно также все посмотреть, заказать напиток, заказать еду, которую выдаст бармен, которого у нас нету, но ничего. Скоро появится. Наймем. Да. Здесь у нас такой склад с едой, с кучей еды, там всякими напитками разными, и всякого такого. Ну, второй этаж он тут такой. Здесь будет типа номер, гостиница, можно будет отдыхать. Выходить вот так на балкончик, смотреть, рассуждать, думать и наслаждаться видом. Ну, видок, конечно, очень красивый. Да. Ну что ж, переходим к самому главному зданию в этом городе. Так сказать, резиденция, где собираются все главные люди, в скобочках, вот я и мой коллега Владислав. Значит, у нас здесь находится на первом этаже находятся склады различные с ресурсами, сундучки с всякой добычей. Вот тут, допустим, у нас сейчас лежит очень много всяких голов и прочие штуки, которые можно продать. С другой стороны, нас встречают тоже бесконечные склады, в которых также находятся ресурсы. И вот такая вот красивая винтовая лестница на второй этаж. Что ж, пройдемте, посмотрим, что же у нас будет на втором этаже. Значит, здесь нас встречает вот такой вот камин, уютненький, с стульчиком, ковриком, чтобы можно было посидеть, почилить, отдохнуть после тяжелого дня. И если уж слишком скучно, можно выйти также на балкончик, насладиться прекрасным видом на корабли, да и в целом на море. Оно прекрасно, на океан. Также на этом этаже расположены наши личные комнаты. По левую сторону расположена моя комната. Здесь у меня вот такой очень красивый дизайн, который есть столик, наш корабль в бутылке, который помещен, ширмочка вот такая, там переодеться, все дела, гардеробик маленький. Расположен большой камин, очень красивый, который мне очень нравится. Большая, супер красивая кровать, клетка с попугаем, куда же без него. А где Пушка попугай? с корабля. Боюсь поинтересоваться. В надежном месте. Пушечка с моего корабля сюда принес, чтобы не ржавела. Ну да, она же такая немножко Вот. ржавенькая такая. Ну, поэтому и принес, что начала. Ну и шкаф с книгами. В принципе, ничего такого уж роскошного. Хороший капитан, умный капитан, то есть начитанный. Ну что ж, перейдемте давайте в мою комнату. У меня здесь такой
охотничий стиль. У меня тут расположены над камином головы. Получается, пока что козла, крокодила и ишака вот этого вот. Над кроватью у меня расположены, получается, артефакты, ножи, также крабик и такие небольшие картины. Мой кораблик тоже находится в бутылке, на таком вот столе с кожаной оплеткой. Всякие декорации в виде рогов, там тут же мои личные сундуки. Ну и куда ж без часов, чтобы всегда знать, сколько время. Стол с едой и книжками, чтобы можно было почитать. Ну и непосредственно тоже шкафчики с различного рода книгами и картами. Ну, вот и все в целом по моей комнате. В данной локации расположено здание, которое несет исключительно декоративный характер. Потому что здесь было пустое место, мы решили что-то такое придумать, построить. Ну, оно, в принципе, именно вот по дизайну вот такое простенькое. Внутри у нас тут, к сожалению, пока есть пусто. Как же так? Надеюсь, когда выйдет обновление, нас дойдут руки, мы сюда что-нибудь поставим. Тут очень гигантская площадь, тут можно вообще хоть 3 этажа расположить. Вот. И тут еще может быть даже подвал. Потому что здание очень большое, но красивое. Ну да, оно довольно-таки громоздкое, и даже выше, так сказать, основной резиденции. За этим зданием находится вот такая вот фермерская часть. Здесь мы храним бочки. Здесь у нас такая штука, где хранят зерно, кукурузу, всякое такое. И вот такая маленькая шахта тоже с глиной. Не зря же тут стоит севостная башня. Это значит, что тут у нас расположены многочисленные посевы с различными культурами. Допустим, у нас тут кукурузка, сейчас помидорки, картошечка. Ух ты, тут даже птичка где-то бегает. Вот, настолько у нас тут экологически чистая продукция. Вот, растут разного вида культуры. Тут у нас перчик, лук, различные ягоды. В общем-то, голодными не останемся, скажем так. Места еще очень много, культур не так уж много, но в будущем, если все засадить, то получится довольно-таки много. Ну и также это все дело огорожено вот таким вот заборчиком. Перейдем к красивейшим подсъемам нашего городка, ночного городка. Ну и все. Смотрим. Just lay upon Van Diemen's cruel shore. Oh, you're off so many whalers and many drunken sailors, but you'll never cruise round Liverpool no more. Now come here, all you sailors bold, and listen to me tell. I know you all will sadly pity me, for I was a ruddy fool in the port of Liverpool on the voyage when I first paid off from sea. I was paid off at the home for a voyage from Sierra Leone. £2.10 a month had been my pay. As I jingled in me 10, I was sadly taken in by a lady of the name of Maggie May. Oh, Maggie, Maggie, man. They've taken you away to slave upon Van Diemen's cruel shore. Oh, you're off so many whalers and many drunken sailors, but you'll never cruise round Liverpool no more. When I steered into her, no, I hadn't got a care. I was cruising up and down Old Cannon Place. She was dressed in a gown so fine, like a frigate on the line, and I being just a sailor man gave chase. Well, next morning when I awoke and I found that I was broke, I hadn't got a penny I could find. So I had to pawn me suit, me John L's and me bolts down in the Parkland pawn shop number 9. Oh, Maggie, Maggie May, they've taken you away to slave upon Van Diemen's cruel shore. Oh, you're off so many whalers and many drunken sailors, but you'll never cruise round Liverpool no more. Oh, you thieving Maggie May, you robbed me of me pay when I slept with you last night ashore. Oh, it's guilty the jury found her of robbing a homeward bounder, and she'll never roll down Paradise Street no more. She was chained and sent away from Liverpool one day. The lads all cheered as she sailed down the bay. And every sailor lad, he only was too glad that
but they sent the old whore out to Botany Bay. Oh, Maggie, Maggie May, they've taken you away to slay the pond on Demon's cruel shore. Oh, you robbed so many whalers and many drunken sailors, but you'll never cruise round Liverpool no more. Now come here, all you sailors bold, and listen to me tell. I know you all will sadly pity me, for I was a ruddy fool in the port of Liverpool on the voyage when I first paid off from sea. I was paid off at the home for a voyage from Sierra Leone. £2.10 a month had been my pay. As I jingled in me 10, I was sadly taken in by a lady of the name of Maggie May. Oh, Maggie, Maggie May, they've taken you away to slay the pond on Demon's cruel shore. Oh, you robbed so many whalers and many drunken sailors, but you'll never cruise round Liverpool no more. When I steered into her, no, I hadn't got a care. I was cruising up and down Old Cannon Place. She was dressed in a gown so fine, like a frigate on the line, and I being just a sailor man gave chase. Well, next morning when I awoke and I found that I was broke, I hadn't got a penny I could find. Robbed so many whalers and many drunken sailors, but you'll never cruise round Liverpool no more. И на этом наше видео подходит к концу. Всем удачи и всем пока. Ждите новых видео.